слова Давида, там не сказано, что одни хвалятся конями, другие колесницами, а я хвалюсь Духом Господа моего. И это очень имеет большое значение, потому что иные хвалятся танками, иные бомбами, а я хвалюсь Духом Господа моего. Почему? А потому что с Господом э -э -э, и не страшно умирать, и если пойду и смертные тени, то тоже не потому что его жезлы посох охраняют. И те, кто знают наизусть эти псалмы и цитируют, чаще, наверное, остаются в живых среди таких, может быть, сильных, тяжелых бит. Но, как бы там ни было, Бог поражал Христа.